Сергей Зубец. Ребята одаренные, интересные. Я думаю, их поэзия вам уже знакома. Я приглашаю первой даму, Олю Сквирскую, к микрофону. Я надеюсь, что вы сегодняшним вечером насладитесь, получите массу удовольствия. Встречайте, Оля Сквирская. Сегодня я почитаю стихи о городе. Аккомпанировать мне будет мой папа Евгений Парамонов. Большинство из тех стихов, которые я буду сегодня читать, вошли в мой сборник «Васильковые бусы». Ну, будет и пару новых, ну парочку, не больше, к сожалению. Утренний город. Ранний город во власти котов и чуть-чуть собак. Нет, не ты им. Они тебе гаркают, поберегись. Голубь чистит фонтане от ночи до серого фрак и ласкает глазком облюбованный им карниз. Под карнизом балкон, а за ним окно, а за ним пляшут чашки и ложки, готовится чай, омлет. Там все спят, а вон там будильник звенит. Я сегодня вышла гулять чуть свет. Спят кафешки, зонты еще не расправили крыл. В магазинчиках моют ступеньки матроны в штанах. Желтый взгляд фонарей накокетничался и остыл. Над проспектами то и дело вспорхнет тишина. Несусветная рань, а мальчишки гоняют в футбол. Возле улицы Правды есть маленький стадион. Над искусственным полем матерных слов рассол. Старики наблюдают за матчем в заборный пролом. Закрываю глаза и целую протяжно в уста. Это утро, котов, звон посуды, фонтан, голубей. И молю всех богов, только б день никогда не настал. И я вешаю ладанкой утро на шею в себе. Евгения Сазанского, который выставлялся в музее Верещагина. Картины эти были все как одна похожи на такие яркие иллюстрации к сказкам, например, Андерсена, ну или какого-то другого писателя из Северной Европы. И вот появилось такое стихотворение «Городок». Мозаика крыш, разноцветные тротуарчики, крылечки и садики, улочки и цветники, кудрявые девочки и голубоглазые мальчики, сосновый лесок и веселая змейка реки. Укроп и петрушку везет зеленщик в свою лавочку, а пекарь батоны и бублики выстроил в ряд. У галантерейщика ленточки, шпильки, булавочки, в витрине цветочницы нежится маленький сад. Старушки в церкви рецептами пончиков делятся, пивной толстяки беспрерывно дымят и молчат. В уютной кофейне душистые зернышки мелются. Башмачных сапожники по каблукам деловито стучат. Окошки умыты, а пята на нитки нанизаны. Поленья трещат, поднимается клетчатый плед. Сверчковая ночь пробирается в город карнизами, минуя с опаской фонарика в радужный свет. Живет городок, сверкает чудесными красками. На стенах музея поправит причудливых ран. Мы верим в мечты, мы верим в химеры, питаемся грезами, сказками и молим о чуде, взирая на пряничный храм.